замерзшая земля, бескрайние ледовые поля, край птиц полярных до непуганого зверя, что жизнь здесь можно, вряд ли кто-то верит. Но человек придет сюда, не может не прийти, чтобы на скалах город возвести, и цель его ни мрак, ни холод не остудит, и пусть к нему благословенно небо будет, прольет к ногам его лазоревую синь. Аминь! Ты будешь награждаем по заслугам и самым крупным заполярным кругом, и невозможно даже сомневаться, тобою будут только восхищаться. Дай Бог тебе идти легко и ровно, чтобы ты был чист и внешне, и духовно, и чтобы стал уже при этой жизни всем горожанам, краю и отчизне важнейший и светлейший из святынь. Аминь! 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 Ни на что не похож с первых дней, ни деревня, ни град на поверку. Так, скопление строений, людей и фамилия царская сверху. Но минула эпоха креста, наступила эпоха пурпура, и Романов на Мурмане стал называться по-новому Мурманск. Город жил заодно со страной, неуютно, растерянно, сиро, раздираем гражданской войной, ожидающий хлеба и мира. А потом, когда новая власть утвердилась надолго и прочно, то другая совсем началась жизнь. И это доподлинно точно. Город строился, рос и крепчал, выполнял современные планы, провожал корабли и встречал, покорял острова, океаны, резал в Арктике мощные льды, бил рекорды на лыжных баталиях, на успехи свои и труды получал ордена и медали. В нем, как в зеркале, отражены были все перемены, а также достижения великой страны. Как поведал нам Горький однажды, это было хотя и давно, но событием есть очевидно. Эти годы кровавым пятном на истории нашей страницы. Знает кто, сколько сброшено бомб за 3 года? Навряд ли, без счета. Полистайте-ка старый альбом, посмотрите-ка желтые фото. Центр города выжжен дотла, только труп, одиноких скелеты, только пепел один до зола. 41-го страшные меты, только ужас из тех городов, что отмечены высшей пробой. Жечь его не заставит трудов, на колени поставить. Попробуй, осененный
фасадом. Время многие даты и веки стирает бесследно, но по жизни для нас, не задетых минувшей войной, май синонимом будет великого слова победа. Мурманск будет всегда не иначе, как город-герой. Вы сердцем своим верьте, а сплетням досужим не верьте. Той победы сегодняшним умникам не умолить. И не важно, долина ли славы, долина ли смерти. Наши внуки и правнуки будут туда приходить. Будем помнить мы с тобою об этом, Не за тем, что да, канон или ряд, потому что это наша победа, потому что это наша земля, потому что это наша победа, потому что это наша земля. Отражаясь в заливе, летит облаков кавалькада. сколько на небе их, да, пожалуй, что не сосчитать. Может, это солдатские души проходят парадом над родною землей, честь которой смогли отстоять. Будем помнить мы с тобою об этом, не за тем, что да, каноны ляд, потому что это наша победа, потому что это наша земля. Будем помнить мы с тобою об этом, не за тем, что да, каноны ляд, Потому что это наша победа, потому что это наша земля. потому что это наша победа, Потому что это наша земля. мирный небосвод, ветров хоровод, крики белых чаек над заливом. Как герой былин, город из руин поднимался гордо и красиво. Каждый новый дом в городе родном, в сердце мурманчан песней отзывался славным их трудом, доброй их заботой. Мурманск словно феникс возрождался. Мурманск продолжается делами добрыми и нужными всегда. Мурманск утверждается сердцами, жаркими в любые холода, ясными улыбками на лицах, близостью надежного плеча, правилом на помощь торопиться и привычной радостью делиться, что всегда в чести у мурманчан. Город наш родной, он один такой, вывод очевиден, прост и ясен. Споры ни к чему, просто потому, где б ни начинался, он прекрасен. В нем красив и строг каждый уголок, все отмечено истиной простою, скромной деловой, то есть сообразно с нашей заполярной красотою. Мурманск начинается с причала, нам об этом столько лет трубят, но поверь, земля
думай, что сначала Мурманск начинается с тебя. С твоего коллеги по работе, с детворы, что по двору снует, с незнакомой девушки напротив, с тех, кто мурманчанин плоть от плоти, с тех, кто в нашем городе живет, с незнакомой девушки напротив, с тех, кто мурманчанин плоть от плоти, с тех, кто в нашем городе живет. Наша жизнь, ребята, не легенды, сказки. Мы из тьмы полярной сотворили свет. Мы народ ядреной, вековой закваски и такой закалки, что прочнее нет. Времена и ветры кожу нам долбили, нам голя и громы горячили кровь. Нас из самых ценных русских рук отлили и навек привили к северу любовь.
светлой мечты, город юности наших отцов. В каждом сердце людском отзываешься ты теплым светом родных маяков. Ты любовью своей всех сумеешь согреть, по-отечески строг и суров. О судьбе твоей славной нам хочется петь, самый лучший из всех городов. Мурманск, флагман северных морей, грянул твой столетний юбилей. Город, ставший нам навек родным, навсегда сумел остаться молодым. Мурманск, реют чайки над водой. Мурманск, город вечно молодой, славный город, мы верны своей судьбе. Отовсюду возвращаемся к тебе. Мурманчанинам нынче не спать до утра, здесь всю ночь будут песни звучать. Это значит, друзья, наступила пора нам второе столетие встречать. Славный Мурманск вдали от родных берегов, нам тебя невозможно забыть. Где судьба не носила, нас каждый готов малой родине преданным быть. Мурманск, флагман северных морей, грянул твой столетний юбилей.
получается полчаса. 26 минут. Праздником, мурманчане!